Всем добрый день. Сегодня хотел очень коротко обратить внимание на вот этот замечательный секатор, которого некоторое время не было в наличии. Он был весь распродан, и который наконец-то мы получили. И еще в очередной раз я убедился, что, мне кажется, у нас самый один из лучших в данный момент на линейке. Во-первых, значит, здесь сталь высокоуглеродистая японского производства. Сам секатор покрыт тефлоновым покрытием и храповый трещоточный механизм. То есть в нем, скажем так, такие сочетания трех очень таких правильных качеств, которые, в общем, дают на выходе супер, скажем так, продвинутый качественный инструмент. Вот смотрите, значит, во-первых, да, SK5 Japanese Steel, это высокоуглеродистая сталь, храповый механизм, который позволяет откусывать без усилий за 3 приема, и тефлоновое покрытие. Вот, он представлен сейчас у нас на сайте как новинки. Значит, резьба до 20 миллиметров, 2 сантиметров. Ну и производство, собственно, оригинальное, Тайвань. Вот такой замечательный секатор, модель 28003. Просто красавец. Все, всем спасибо.